Тем, кто с приветом. Давай, вот туда. Возьмем интервью. Привет, скажи, как тебя зовут? Жорочка, мальчик маленький. Жорочка, мальчик маленький. Жорочка, как тебе у нас было танцевать? Весьма неплохо. Весьма неплохо. Я не понимаю, почему вместо Жоры за него отвечает какая-то женщина, которая слуга его, видимо, но будем принимать, если Жора не против. Жора, придешь к нам еще? Конечно. Бабочку одену. Бабочку наденет Жора, надеюсь, не живую. Все, интервью закончено.